Добрий день. Сьогодні пан Сергій погодився залишити відгук про нашу клініку. Ви до нас приїхали з Одеси. З Одеси, так. Скажіть, будь ласка, як ви до нас потрапили взагалі, і чи отримали те на що розраховували? Добрий день, друзі. Я приїхав з Одеси, У мене вийшла така неприємність, як грижа Пахова. час інтернету, машини і вирішити проблему. Я обратился в наши клиники одесские, но опять я выбрал и по интернету выбрал клинику Беляка, клиника Беляка. Почитал отзывы, для нас для потребителей главное это отзывы уже прошедших людей через, через клиники, больницы или товары если покупают. Естественно меня это заинтересовало и я позвонил в клинику. С первых минут меня выслушали. Ну, начали вести как, как правильный, разговор. правильный разговор, да, да, это, да вот. и я уже был уверен, что я выбрал то место, посмотрел цены, естественно, у меня тоже, у нас в Одессе, в Одессе много клиник, и я не говорю, что они плохие, они тоже хорошие, но у нас все-таки большой город, но все-таки цены более высокие. И я с этого момента сказал жене, и все, сказал, вот только эта клиника, и я еду, я верю этим людям. И я не разочаровался. Нас вели от самого вокзала Одессы до поселения и до самой клиники. Встретили радушного ухода, как говорят, и здесь я прошел полное обследование дополнительное обследование, те, что надо. Я уверенно без какой-то... Мне рассказали об операции, я первый раз это слышал, потому что, понятно, не сталкивался. И я без боязни шел на операционный стол. И 31 числа мне сделали операцию, сегодня у нас второе число. Я чувствую себя очень хорошо. За это время медперсонал был возле меня как пчелы возле улья не отходили ни на секунды. Была постоянная поддержка, была очень отзывчивые и врачи именно специалисты и Степан Степанович и Сергей Сергеевич, Сергей Сергеевич Анастезиолог. Они сделали на высоком уровне. Ну и те люди, которые делали операцию на высоком уровне. Я очень доволен. Я уезжаю, я буду рекомендовать всем. Всем своим, если вдруг что-то случится, я рекомендую вам, если вдруг какая-то случилась вот такая неприятность, смело звоните в эту клинику, вас здесь примут, вылечат и еще продолжат за вами наблюдение. Вот что я хотел сказать. Спасибо Благодарю вам за теплые слова, ваш отзыв поможет другим пациентам, которые нуждаются в помощи, помощи легче принять решение. Я думаю, вы также просматривали видеоотзывы, отзывы, которые да, есть на сайте, да, да. потому что, ну, это самое важное, их не подделаешь, не заставишь человека сказать, мы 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 вам благодарны, мы видим, что вы искренне Говорите, это одно. Хочу добавить, операцию эту мы э, Сергею сделали лапароскопически, без разреза, что очень важно. Вы же именно за этим Да, и за приехали, этим приехали, да, потому, потому что, что это... разрезом где угодно можно сделать. А лапароскопически это то, на чем мы специализируемся, то, чем мы занимаемся. вот мы Нам очень приятно, что вы выбрали именно нашу клинику. С Одессы достаточно много пациентов к нам приезжает. Поэтому еще раз спасибо, спасибо за теплые вот, спасибо. слова, Вам за наш персонал. Спасибо. Благодарны. Спасибо. Спасибо, смотрите.